все. Тишина. Отлично там. Безопасности заговорили еще в начале 19 века. Сначала появился двухточечный ремень, потом пятиточечный. Юр, ну как? Давай в порядке. Что я недавно делал. Немного подрегулировал сцепление. И задний амортизатор течет. То есть это он так стучал, да? Нет, стучал глушитель, но я его Немножко папа сейчас. Ты что, я не люблю, включу. Немножко.